Всем привет! Вот и наступила настоящая осень. Температура днем уже около 5 градусов. Самая пора ловить хищника. Но две последние рыбалки, ловли на спиннинг, дали мне что-то скромный такой результат. Там пару окуней за целый день и все. Поэтому я сегодня решил попытать счастье с удочкой, половить белую рыбу. Может, еще не поздно. Буду ловить на пшеницу, горох. Есть у меня пшеница, горох, перловка, опарыш, мотыль, кукуруза. Все это буду пробовать. Надеюсь уговорить сегодня рыбешку на поклевку. Буду пробовать ловить проводку и со дна. В общем, все способы. Надеюсь, что все-таки сегодня удача повернется ко мне лицом, и я что-то поймаю. Вот, а теперь вперед на рыбалку. Так, ну вот дошел по берегу до местечка, где буду ловить. Здесь такой перекатик идет. Сначала глубина, потом перекат и опять свал в глубину. Вот буду ловить перед перекатом или на самом перекате, где будут поклевочки. Сейчас разложусь и приступлю к ловле. Так, ну вот разобрал снасть, оборудовал местечко. Значит, сначала буду ловить со дна, потому что у меня уже была смонтирована снасть. Вот внизу маленький грузик, чуть выше водной поводок, сантиметров 70. Пока насадил вот одну пшеничку, проверю, как оно будет. Сейчас кину перед перекатиком сначала. Вот так вот. Так, что-то я высоко поставку поставил. Пониже. Так где-то. Здесь основная проблема в ловле со дна в том, что там камни, и за них груз падает, может между камней провалиться, и все. И крючок тоже. Поклевок и не будет. То есть надо попасть в такое место, где зацепов нет и крючок лежит на видном месте. Вот. Двигать нельзя приманку, потому что сразу она попадает между камней и зацеп, как правило. Поэтому вот выбрать точное место, куда кидать, это и есть главная задача при ловле в таких условиях. Буду... Опа, уже поклевка первая была. Буду это пробовать. И первая поклевка мимо. Ну, пшеницу съела. Значит, рыба есть там какая-то. Так, сейчас повторим. Была опять поклевка и опять мимо. Наверное, мелочь какая-нибудь там долбит. Да, даже не съел на этот раз. Надо было подождать подольше. Так, ну на пшеницу больше нет поклевок. Было несколько тычков, но мимо. Попробую вот перловку. Перловку я сделал сегодня, пересыпал панировочными сухарями, чтобы она была более привлекательной для рыбы. Вот сейчас насажу ее. Может, на нее будет поклевочки. Вот такая вот перловочка красивая в сухариках. Может возбудит аппетит у рыбки.
Так, ну поклевок нет, кину пару горстей прикормки пшеницы. Может, это как-то активизирует клев. Поставил поводочек покороче. Какие-то хоть поклевки мелкие пошли. Может быть, пшеница повыше находится, и рыба ее видит. А то было поводок длинный, он, видимо, за камнями его затаскивало, и рыба вообще не видела насадку. Я так думаю, по крайней мере. Сейчас посмотрим. Опа. Есть, ребята. Хорошая рыба. Хорошая. Опа. Что у нас там? Сейчас глянем. Плотвень, да какая. Вот только посмотрите, какая плотва. Вот это да. Опа. Вот только посмотрите, какая красота, а. Наверное, грамм на 300 плотва, не меньше. Вот тебе и пшеничка. Вот тебе и короткий поводок. Да. Играют роль буквально мелкие-мелкие нюансы. Чуть не так, все, рыба не берет. Сейчас мы ее определим куда-нибудь и продолжим ловить. Какая красивая рыба, а? Да, друзья, в осенней ловле белой рыбы надо буквально соблюдать мелкие нюансы, иначе ничего не поймаешь. Рыбка капризная, и ей надо угодить во всем, иначе не увидишь рыбы. Прежде всего, конечно, надо угадать точно место, где она стоит. Да еще где можно ловить, где нет зацепов. Вот. Кроме того, способ подачи. То есть, вот у меня стоял длинный поводок, и поклевок практически не было. Видимо, течением замывал его между камнями, затаскивал куда-то. И рыба не видела насадку. Поставил покороче поводочек. Видимо, насадка приподнялась от дна. И пошли поклевки. Ну, может быть, не прям такие стабильные, но, по крайней мере, хоть какие. Удалось отличную плотву поймать. Надеюсь, что она не последняя. Ну, вот, взяла на пшеницу. А до этого я пару горстей бросил в качестве прикормки. Может, все это и сыграло роль. А может и нет. Может быть, просто течение обстоятельств и повезло. Посмотрим, как дальше будет складываться рыбалка. Тогда уже делать какие-то выводы. Опа! Есть, ребята! Еще одна поклевка. Еще одна отличная рыба. Опа! Наверное, опять плотва. Хорошая. Сейчас глянем.
Давай сюда, плыви, дорогая. Иди ко мне. Иди сюда. Вот она. Чуть меньше первой, но тоже хорошая. Грамм на 250. Да, ребята, вот нащупал буквально местечко. Поставил леску на клипсу, чтобы дальность заброса зафиксировать. И вторая плотва уже. Отлично. Пока поклевки на пшеницу. Ну, раз клюет, то будем пока на пшеницу. А дальше посмотрим. Глубина вместе ловли метра 2, может чуть больше. Ну, точнее сказать нельзя, потому что там свал идет. Опа. Прям сразу поклевка, но пока мимо. Надо было подождать. В этот раз, наверное, какая-нибудь некрупная дернула. Потому что поклевка была резкая, но мимо. Так вот, там перекат, а речнее он сваливается на глубину. И вот где-то на границе переката и свала, или на самом свале, рыбка и стоит. Попасть туда, в это место, очень трудно. Метр вправо, метр влево, метр дальше, метр ближе, и все. Поклевок нету. Либо зацепы регулярные. Опа, ребята, поклевок не было, а там уже сидит что-то хорошее, очень хорошее. Опа, вот это рыбеха. И поклевок-то не было, блин, как она взяла. Ну иди сюда, иди ко мне. Иди к папочке. Вот это плотвей. Вот это. Стой, стой, стой. Вот только гляньте, какая. Еще крупнее, чем предыдущая. Надо будет взвесить. Грамм на 400, наверное. Правда, все они какие-то вот в красных болячках. Болезнь у них какая-то. Ну ничего. Так, в общем-то, она довольно чистенькая. Блин, и поклевки-то не было. Ну, может быть, как раз я, когда и поднимал, она и клюнула. Во какая красота. Просто чудо. Да, осенняя рыбка, конечно, не летняя. Берет прямо нежненько, аккуратненько. Но в этом есть особая прелесть. Сопротивляется тоже не очень. Для такой плотвы
довольно быстро сдается. Так, видно, у них там штаб-квартира у плотвы в этом месте. Надо точно туда попадать. Как я попадаю в это место, сразу поклевка. Чуть в сторону, либо зацеп, либо вообще поклевка нет. Так, что нас ждет дальше, посмотрим. При очередном зацепе оборвал крючок, сорвался крючок. Надо поставить новый. Крючки использую 12 номер Owner. Вот такие вот. Тенни хук какой-то. Ну, можно и другие любые. Но для пшеницы эти вот очень подходят крючки. И такие не очень тонкие. Пшеница на них хорошо держится. Очень острая. Так, попробуй-ка на перловочку. Опа! Вот это поклевка. Отлично, и хорошая рыба опять. На перловку. Что-то вообще не поднимается. А вон она. Кто там взял на перловку-то? Сейчас глянем. Блин. Не поднимается, а? По течению идет вперед. Плотва. Только это очень бодрая. Те были как-то поспокойнее. Давай, иди сюда. Вот она. Ну, стой, стой. Стой. Опа. Заглотила глубоко. Сейчас будем ее освобождать пинцетиком. Так. Плотвичка берет неплохая. Но редко. Вот, ребят, поклевка и что-то зацепил. А, все ясно. Бычок. Ну, конечно, я мотылей насадил. На мотыля, на опарыша только бычок. Хорошо, хоть не успел сильно заглотить. То обычно он заглатывает так, что и не вытащишь. Я не люблю этих вот трубочистов. Прям у них вид омерзительный, отвратный. Ну, может, и кому и нравится, чего. О, ребят, смотрите, что плотва раненая сильно. У нее бочина вся разодрана в клочья. Кто ее так? Она хищник какой-нибудь. Она еще живая, но жить ей осталось, видимо, недолго.
Осенняя рыбалка имеет свои прелести, точнее особенности. Конечно, с одной стороны, она сложнее, потому что рыба становится менее активной, ее труднее поймать, погода ухудшается, ветер, дождь, холод. Не всегда, конечно, иногда бывают и неплохие денечки. Вот. Это из отрицательного. А из положительного то, что берега пустеют, много свободных мест, никто не мешает, никакой суеты, спокойствие и тишина. В основном, когда ветер не дует, не гудит сильно. Вот. С другой стороны, и рыба становится более ценнее. То есть рыба, пойманная осенью, она большим трудом доставляет больше удовольствия. Если, конечно, ее поймал. Делал все правильно. Немного удачи. И рыбешка на крючке. Здорово. Есть, ребята. Сидит. Не очень крупный, но нормальный. Вот такая плотвичка. Грамм на 150. Ну все, друзья, пора собираться. Мне сегодня еще ехать в Москву, поэтому надо подготовиться. Надо в огороде собрать дары природы, позднюю сливу, копать морковки, собрать оставшиеся огурцы, ну еще кое-чего. Кто еще не подписался на мой канал про огород, подписывайтесь. Все интересно, конечно. Вот. А я сейчас соберусь и домой. Так, ну что получилось в итоге сегодняшней рыбалки? Рыбалка, конечно, трудовая, но тем она и ценнее. Надо было сначала найти место, где рыба стоит, что тоже было нелегко. Пятачок такой локальный, где она клевала. Вправо, влево, дальше, ближе, там камни, сразу зацеп или рыбы нет. Ладно. Так еще надо было подобрать снасть. Гонял проводку, поклевок не было. Со дна поставил, сразу какие-то пошли поклевочки. Но сначала поводок стоял длинный, отводной. Видно, его в камни куда-то затягивало, и рыба не видела насадку. Поставил покороче, где-то сантиметров 30. Сразу пошли поклевочки такие нормальные. Если попадаешь в нужное место, то клевало. Сегодня в приоритете была пшеница, на перловку тоже неплохо клевала. На кукурузу были поклевки, но так ничего и не поймал. На опарыша мотыля сразу бычок садился, так что категорически сразу отвергался эта насадка. Вот. Рыба клевала не часто, но зато очень хорошего размера. В итоге удалось поймать пяток плотвичек от где-то 150-400 грамм. Вот такие вот прекрасные слиточки попадались. Ну просто замечательная рыба. Давно я таких приятных плотвичек не ловил. Возьму их наконец-то с собой. Это давно же рыбу не брал, все отпускал. Засолю, будет прекрасная таранка, жирная. Осенью плотва, она жирная, вкусная. Вот.
Так что я доволен сегодняшней рыбалкой. Погода вроде наладилась, то дождь был, все. Ветер-то остался, но все, хоть солнышко прогнало. Так что сегодняшняя рыбалка меня порадовала. Вот. Буду сегодня заканчивать. Всем желаю удачи. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И обязательно с вами увидимся на следующей рыбалке. Всем пока!